Они, вот смотри, тут диалоги поставлены таким образом, как будто бы я должен, типа, переживать за Салли, за эту соленую. Каким образом? Просто каким образом? Она мне каким-то образом помогала? Нет. Это, типа, одна из двух женщин в игре, да, и это причина, по которой я должен, типа, рваться ее спасать? Разработчики, вам что, вы что, школьники, что ли? Вы, типа, увидели бабу и сразу должны рваться спасать? Бля, какая-то женщина, которая сперва с нами, типа, якобы связалась, и все. Зачем, почему, зачем ее спасать, без понятия. Только потому, что она типа, женщина. И все, этого достаточно. Игроку этого норм. Ну это же задроты игроки, блин, они увидят сиськи сразу. О, сиськи, спасать. Серьезно, вот просто серьезно. Вот они вот так вот думают об игроках, вот разработчики данной игры. In the meantime, you two go and check out the area around the elevator. Coordinates have already been sent. No games, no warnings. Take down any unauthorized personnel. Я надеюсь, когда они закончат брифинг, они типа, ну, уйдут. Я буду сражаться один на один с этим бомжом. Нет, он сам ушел куда-то. Well, what are you waiting for? Move out. Я без понятия. Lay down your weapons and come peacefully. Or don't. It's just the same to me. Ну что ж, любой удар ваншотает. Клево. Окей. Вау. Они вообще больные. Они вообще... Вау. Мне с новеньким Паксом надо сражаться еще. Просто только с завода Пакс вышел. Чистить мне морду. Ай, блядь, новенький Пакс просто выходит, блядь. Да ебаный рот, блядь. Сначала сражаешься с чуваком, который, по сути, у которого половина мувсета состоит из ваншотящих ударов, так потом ты сражаешься с Паксом. Черт побери, мне даже кажется, что мне придется 2 раза сразиться с Паксом. Типа, это первый Пакс, потом пойдет второй Пакс. Потому что ублюдок убегает очень рано. У него типа только... Вот у него столько полоски. У него вот столько вот отнимается. Сволочь убегает. Вдумать просто в это дерьмо. Блин, мне предстоит драться с 3 Паксами или с 2, блин. Что за дерьмо? Я хуеваю сейчас, вот буквально. Ебать. Просто ебать. 6 утра нахуй. Ебать. Просто конченая игра. Да. Ох, как я сейчас фрустрировал. Мне так это сейчас не понравилось. Боже, как же это мне сейчас не понравилось. Я так охерел сейчас. Как же неприятно. Ладно, все. Пробег. Блин, каким чудом я остался жив. Охереть, ты еще стреляешь?
Слава богу, это я узнал таким образом. А не так вот по-неждану какому-нибудь. Второй пакс. Второй пакс. Просто... Я не знал. Я предполагал. Третий пакс еще будет. Блядь, ебать. Этот бой, это, ну, это надолго, чуваки. Но завтра я его явно пройду, 100% пройду. Я сейчас просто... Ну нахуй. Этот бой просто супер нудный. Просто все время нужно находиться максимально в флоу и концентрации. Вот если ты немного отвлечешься, то все, хана, чувак. Блюдок есть еще супер потный, но очень потный. Плотность еще заключается не только в том, что, ну, сам парень такой, да? В том, что вот эти роботы еще выходят. Прикол, да? Слава богу, он ракеты еще не запускает. Ваншотает. Вот это вот единственная проблема данного босса. Он всегда ваншотает. Тут, понимаете, просто босс-раш. Помимо основного босса, тут еще босс-раш вот с такими вот чуваками. Плюс этот говнюк, вот, который там вот, да, он лечится. На пассивычах лечится, по-моему. У него, по-моему, было меньше хп. И вы гляньте на него, просто... Какой винегрет из ударов у него есть. Дальние удары, ближние удары, ваншотящие просто. Че хочешь вообще? Любой способ помереть, какой хочешь. Выбирай просто. Так, вот это... Оу, черт. Оу, вот это вот... Просто... Ух ты! О, я сейчас просто вот все обиды вчерашние как будто вот разом накопились и вот ударили по мне вот моментально. Капец, вот сейчас было неприятно. Чего, блин? Управление в этой игре еще дико тупое в плане, знаете чего? Именно в плане уворотов и прыжка. Когда ты в спринте находишься, ты не можешь увернуться. Ты прыгаешь. Нету кнопки прыжка на отдельную кнопку. Он тут не предусмотрен. Я, конечно, сказал бы всякое, но скажу одно. Робот-экзоскелет, а тут ты с палкой всех бьешь. Это же... Да это максимально тупо. Это вообще бред полный. Это вообще... Тебе урона мало, что ли? Серьезно? Для чего этот индикатор желтый? Вот серьезно. Для чего этот индикатор желтый? Когда он упасть должен? Я вот столько урона внес. Вот ногу. Но он падать не намерен. Для чего? Для чего, спрашивается, этот индикатор? Это все равно, что, например, как в Секиро, выносливость, там, типа, будет... Ну, индикатор выносливости будет заполнен у врага полностью, чтобы он, типа, ну... Чтобы можно было нанести ему смертельный удар. Тут он тоже, вот, типа, заполняется, но при этом ничего не происходит. Просто ноль. Вот ничего, совершенно ничего. Почему? Непонятно. Для чего эта полоска? Непонятно. Что хотел сказать этим авторам? Да непонятно. Ну, вот так вот, вот так вот. Такая вот игра, ребята. Не знаю. Я максимально понимаю, что у этой игры даже есть свои фанаты, но, блин... Это странно. Это все равно, что если бы были фанаты, там, не знаю, Хотя есть такие ребята, которые... Я хотел бы сказать, фанаты, не знаю, Гитлера или типа того, но... Ну это бред полный. О, боже, фанаты есть у любого дерьма, я вдруг осознал. Просто у любого дерьма есть свои фанаты. Даже у этого. Боже мой. Как все плохо в нашем мире. Как все плохо в нашем мире-то оказывается. Да, играя в эту игру, я просто теряю веру в человечество. Ой. Что-то я сагрился на него жестко. Не, вообще нормальный бой был бы.
если бы я типа с ним дрался до конца, вот именно в таком режиме. Ладно, вот если бы даже один раз там появлялся Пакс, это вот и то было бы нормально. А тут я вот прям как будто такое ощущение, что я дерусь с каким-то необязательным боссом, который просто, ну, является каким-то тупо челленджем. Хотя, возможно, так и есть, но тем не менее, ну это бред полный просто. Что мы тут делаем? Почему мы отрубаем всем руки и вставляем ихние протезы? Ну, это чисто ради выживания, конечно. Ну, короче, почему все вот происходит, это тупо непонятно. Сам главный герой без понятия, зачем он все это делает. И игрок без понятия, зачем мы это все делаем. Соответственно, где мотивация и тому прочее? Что я вообще нахер я тут вообще понять не могу. Эти их не тупые вот замашки по поводу того, что это же Souls-like игра, и в Dark Souls вот такая вот же подача сюжета, так и пускай у нас такая же будет. Да нет, идите нахер, вы просто ленивые ублюдки, вы не хотели нормально написать сюжет и передать его. У меня есть мечта иметь мечту, да, вот именно. Вот такая же херня. Вот просто максимально передает сюжет игры. У меня есть мечта, и все. А какая мечта? Что? Непонятно. То есть это то же самое и вот насчет этого сюжета. У меня есть цель, но, чувак, вот ты играешь, да, вот от начала до конца, и сорян, если ты не понимаешь, что за сюжет, но свои проблемы. Не касается, не волнует. Вот сейчас почему он упал на колени? Типа, что я такого сделал, что он упал на колени? О боже. Один долбанный удар остался. Почему я не могу нацелиться на его рожу и выстрелить с помощью дрона? Был бы урон ничтожный, но тем не менее урон бы пошел, и он взорвался бы сейчас. Мне... Вот багует игра, то ли шо, я вот понять не могу. Вот сейчас я почему-то смог с ним нормально сразиться, как надо. Баланс? Не слышал. Какой баланс? Нет баланса. Вы знаете, как я вижу эти бои? Забудем о том, что мы типа вот в экзоскелете и тому прочее. Это не важно. Единственное, что изменилось главному герою, он стал ходить. Он был вначале как этот, ну, инвалид, колясочный, а сейчас вот уже, ну, нормальный такой, ну, боец, вот, прямоходящий. Все, нормально, типа у него все. Типа, может порадоваться за человека, да? Окей. Но это насрать. Вот как бы. Это единственное, что изменил главного героя. Он стал ходить. Дальше. Представим, что вместо вот этой вот этого вибромеча, не знаю, типа это бензопилы а-ля Warhammer 40к, просто ложка. У меня в руках ложка. И я голый, по сути. Я просто голый. Выхожу биться вон с тем вот чуваком, ну просто в броне, вот серьезно. Или можно сказать просто чувак вот. Но у чувака реально топор. Просто топор, тупо топор. И я с этим вот ложкой, не знаю, или может, ну не знаю, с ножиком, а он типа в броне. У меня кухонный нож, а он в броне. Вот скажем так вот, да. Я его бью, а ему достаточно один раз ударить по мне голому. И я отлетаю от одного удара. Я просто типа недавно начал вот, ну, инвалид, который начал недавно ходить и держит в руках типа, ну, тупо кухонный нож или там, не знаю, ложку. И вот с этим арсеналом мне приходится типа драться. Годно? Очень. Весело? Да офигеть как. А в чем проблема, спросите вы? Да я не хочу в этом дерьме участвовать, то есть я не хочу быть тем человеком, у которого в руках ложка, понимаете? Если на мне вот типа экзоскелет с броней, я хочу быть чуваком в экзоскелете с броней. Если я играю с чуваком, у которого в руке вибромеч, я хочу чувствовать нормальный вибромеч, который будет реально резать чуваков. Но нет же, этого не происходит. Я всегда отлетаю от одного удара. Даже от этих чуваков я отлетаю от 2 ударов. Они меня просто 2 удара убивают. А у меня броня-то, извините меня, уже, ну, далеко не полное дерьмо. Далеко не полное дерьмо. Вполне себе годнотная броня.
Главный герой за бесплатно роботом бьется насмерть. Да я не знаю, он просто... Он дурак. Он дурак. Он просто дурак. Он по сути инженер, который пришел работать на эту вот в этот завод или типа того, я не знаю. Или мы вообще в другой планете, я без понятия. Я за героя вообще ничего не могу сказать. Только то, что он типа, ну, бывший инвалид и все. Но вот знаете, скажу честно, играя в эту игру, я чувствую себя инвалидом. Вот герой перестал быть инвалидом, но я вот сам себя чувствую инвалидом, потому что я продолжаю играть в это дерьмо. И это очень странное чувство. И неприятное. Меня какой-то нападающий в премьер-лиге футбола FIFA ушатал. С подката залетел и гол забил мне в задницу просто. Прикольно, а? Классно? Блин, офигенная игра, да? Чертовски классно. Зачем такую игру делать, типа, дрочную? Это же неправильно максимально. Это же просто полное дерьмо. Даже в том же элементарном Dark Souls все максимально справедливо. Нормально. Ни один босс вот практически тебя вот не будет вот таким вот мразотным образом тебя ваншотать вот просто. И вот так вот жестко, вот так вот с подката залетать, тебя убивать, это тоже так себе. Там хотя бы боссы, во-первых, читаемые, да, если не собирается тебя нанести какой-то урон, ты понимаешь, какой там этот, движение сейчас пойдет. А этот мудак, он просто выбегает и моментально с подкатом мне херачит, будто я играю в Mortal Kombat против Sub-Zero, ей-богу. Но при этом урон максимально несправедливый. Причем он вот так вот типа залетает мне с подката, я в станлоке, и он меня добивает просто топором. И что вот еще один вот такой вот странный момент. Визуально я выгляжу типа, жестко, крепким чуваком в экзоскелете, да. Но меня ваншотают. Визуально она, да, хороша, типа... Что с ним? Геймплейно она могла быть и такой нормальный, но баланса тут не заведено. Они только думали лишь о том, что как-то отличиться от Dark Souls или типа того. Просто добавили там типа урон какой-то максимально дрочный. Ну точнее сложности, да, я имею в виду. И все. А какой уровень у тебя? У меня уровень 47. А тут уровень-то особо, не решает. Тут прокачка, она такая... То есть 45 уровень это максимально, дальше там типа как-то его повышать и так далее, но особо большого смысла нет, потому что, по крайней мере мой билд, он максимально, эффективный, как я сам считаю. Вот механизированный противовес этой инъекции, он повышает тебе урон по 20, по 20, по 20, да? Все, зашибись, нормально. Плюс вот это вот, получается, универсальный тактильный усилитель, он повышает навыки сражения, вот, например, одноручным оружием, которым я все время пользуюсь. И при этом у меня урон 69. Вот. Единственное, что здесь действительно влияет хорошо на урон и на, какая-то прокачка типа имеется, это владение оружием, да, уровень владения оружием. У меня уже владение оружием там по 16 одноручным. То есть переходить уже на другое оружие, я просто смысла тупо не вижу. Вот просто я не хочу, там, например, тратить опять же 5 часов на прокачку какого-то другого оружия. Типа оружия. У меня тут, например, есть много всяких там оружий, да, скажем, вот прут огнестрел, да, эффект владения оружием типа высокое. Вот выглядит как офигенно вот хорошее оружие на самом деле, что я его раньше не видел. Но это шест, то есть мне снова вкачиваться по урону, по владению оружием в шест, и что-то вот это отдельное, это вот, просто смысла нет, вот просто ноль смысла. Смысл лишь был бы, если бы я вот хотел бы просто задрачивать, сидеть, да? Смысл был бы, если бы я любил ММО игры, к примеру. Вот потому что игроки ММО игр, они, все время в фарме, все время в гринде, и вот все, это им, в норму, это им нормально. А я же, мне это вообще как-то не по кайфу, вот совершенно. Я вот хочу играть в скиллозависимую игру, а не фармозависимую, гриндозависимую игру. Я такие игры уважаю, где вот реально скилл решает, а не так, что вот типа надо типа там как-то вкачиваться, вдрачиваться. Кому это нравится, серьезно? Наверняка есть такие люди, я вот это вот максимально могу поверить, но уж извините, не мне.